Ребята, хотела вам сообщить о одной новости. Кому нужны щенки? Напишите мне, пожалуйста, в комментариях. И кто захочет себе щенка, я могу вам дать номер, кто продает этих щенков. Порода черный терьер. Они вырастают очень большими. Есть девочка, есть мальчики. Приезжайте. Пишите в комментариях, если вам нужен номер, кто хочет себе собаку. Поговорите по поводу родителей, приезжайте, покупайте. Я еще цену не знаю, я узнаю цену и обязательно вам скажу, ребята. Вы ставьте лайки, подписывайтесь в комментариях, подписывайтесь, комментарии ставьте и дайте, и я пойму по вашим лайкам. Набираем под этим видео 5 лайков и подписка. Если мы не наберем 5 лайков, я не смогу понять, кто-то из вас хочет щенка или нет. Кто захочет себе щенка, просите в комментариях, говорите: Милана, дай адрес, дай номер, и мы приедем, возьмем щенка. Полтава. Если что, то это в Полтаве, это находится в селе. И я по вашим лайкам, по вашим комментариям пойму, что вы хотите, щенка или нет. Я пойму, если вы мне скажете. Я пойму, если вы захотите щенка, то я поговорю по поводу того, кто их продает. И 9 штук. Нет, 8 штук их. Хотите, выбирайте. Приходите, выбирайте.